Я Петра Порошенко знаю очень давно, или хорошо. О том, что он был основателем когда-то, участником создания партии регионов, я тоже хорошо знаю. Этот человек э, беда в том, беда в том, что он не государственник, он бизнесмен. И у него на первом месте это его личная выгода и деньги. И он все готов на это променять. Понимаете? Поэтому методы, которыми он пользуется, они очень изощренные. Отличительная черта. Вранье. Вот это можно сказать такой... Э, вот причем он столько, сколько я его знаю, и сколько я с ним имел дело, он не только мне врал, он постоянно врал всем. Вот. Это его такая профессиональная привычка, я бы сказал. Понимаете, и отличительная черта. Личное обогащение любой ценой. Вот это его цель. И для этого он использует и власть, и задействует все возможности, которые у него есть.